Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Монокод. Сегодня мы с вами продолжим играть в игру недели. Я уже попробовал ее пройти, и она довольно-таки вправду сложная. Я ее с трудом прошел. Давайте не будем тянуть время и начнем. Да, так, отлично. Сразу закрываем этот. Закрывайся. Дальше. Ну, как обычно. Нет, мы не успеем. Не успеем. Да. Надеюсь, я не открыл его. Нет. Так, берем ключик. Вот как бы я немножечко тупанул, как бы. Дальше прохождение будет очень сложно, блин, там вообще, там просто все запутано, там вообще. Ну, вроде все на месте. Отлично. Итак, проходим дальше. Пароль у нас. Пароль у нас 1987, потому что надо вычислить кое-что. По сути, смотрите, давайте я вам покажу, потому что как бы 2013. И в записке, если вы сравните это все, то вы поймете, что код 1987, потому что вам надо кое-что вычислить. Войти. Пароль. Отлично. 1987, да? Вот. Дверь. Открыть. Дверь открыта. Отключаем сразу панель питания. И здесь мы берем вот эту штуковину. Я не снимал видео, потому что я пытался как бы пройти эту игру и уже показать вам полностью ее прохождение. Да. Блин, я вчера я как бы не снимал видео, чтобы уже сразу снять, то есть чтобы сразу немножечко не тупить. Мы вроде бы отодвигаем ее. Да, мы отодвигаем. А дальше я уже что-то подзабыл. Так, а где этот дверной засов? Где может быть дверной засов? Ладно. Сейчас мы с вами... Что мы должны с вами сразу сделать? Может... Вспомнил. Мы должны с вами открыть вот эту штуку. Бум. Она разбивается. Да. Войти. Дверь закрыть. Все. Дверь закрыта, бежим. Просто супер прохождение. Ну, надеюсь. Итак. Послушаем, что он будет говорить. Потому что, мы уже выиграли. Так, погоди-ка. Кто включил панель управления? Нет. Так, у нас тут лежит отмычка. Хорошо. Блин, я что-то тупанул. Довольно-таки сильно. Так. Открываем лук. Сейчас мы с вами должны вот этой плоскогубцами открыть это. У нас кирка. Потом мы выливаем. Я удивлен, почему тут отвертка в кислоте? Она вообще должна просто раствориться. Или это супер отвертка? Я удивлен.
Воздадёр. Серьезно, не замечал, что деревяшка? Так, берем деревяшку. Берите. А гвоздодером мы... Так, берись. Вроде мы розетуем штуку вот эту. Она может упасть? Нет. Делаем кирку. Да. Давайте просто так на всякий случай поставим, потому что все может быть. Так, берись. Дальше мы включаем с вами... А, нет. Да, давайте, нет. Да, мы включаем лифт. Я уже просто забыл, что там дальше. Ну ничего. Войти. Лифт. Включить. Здесь можно некоторые вспышки проверить. Твою же мать! Кто это там шумит? Нужно чем-то... Нужно чем-то что-то запереть. Отключаем все. Я дверь забыл включить. Выключить дверь. Войти, двери закрыть. Да быстрее ты закрывайся. Выключай панель управления. Все. Прячь. Да, все. Закрой клетку. Фух, вроде бы успели. Что я вроде бы все сделал. Погоди-ка. Все, я все сделал? Да? Я все сделал? Видимо, показалось. Пронесло. Теперь мы киркой... мы должны открыть дверь. Блин, я вчера так долго думал, что вообще дверь открыть. Потому что вообще просто все заковырки на это все. Так, ломаем вот эту. Бум. Шумим. Так, у нас появилась... Так, дверь закрываем. Закрывай дверь! Что-то я немножко затупил. Дверь закрыть. Все. Панель управления выключить. Все, да. Все. Отлично. И сейчас, получается, мы должны сбежать, потому что мы все просто взяли. Все сделали и все взяли. Так, погоди-ка. Ну я все правильно сделал. Все, что? Что на меня смотришь? Ну, вроде все на месте. Вот, видишь, все на месте. Закрывай дверь. Вот теперь специальный ключ берем. То есть рычаг. И включаем дверь. Войти. Дверь. Открыть. И войти. Включаем лифт. Включить. Нет, нет. Так, отлично. Дверь открыта. Все открыто. Берем. Войти. Лифт. Лифт. Включить. Все, бежим. Бежим, ребят, давайте, бежим. Все, наконец-то мы прошли. Да, мы прошли. Быстрее, я это... Давай, быстрее. Ой. У меня плохое предчувствие, ребят. У меня очень плохое предчувствие, то, что он может нас сейчас поймать. Потому что... Нет, мы вроде бы все сделали, и осталось просто вот так сделать. И, получается, мы бежим, и все. Я забыл дверной засов поставить.
Что? Как? Как он меня догнал? Как? Как? Я уже прошел. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось Давай возвращаться быстрей. домой ночью. Так, ребят. На улице была метель, я шел и думал, Ну, как бы ё- поскорее вернуться Ладно, можно домой. бы послушать. Не хотелось в Но такую не погоду буду находиться на говорить. улице. Дорога шла через небольшой лес. Ну, Впереди вот виднелись так тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, А как мы проиграли? Как? Это из-за того, что я не поставил дверной засов? Блин, это нечестно, честно, это нечестно. Честно, это нечестно. Вот это точно честно, это нечестно. Так. А как он нас мог поймать? Если я все продумал? Или я не все продумал? Ну, блин, это нечестно. Как он мог пробраться, если лифт уже как бы уезжал и все? Давайте сразу не будем тянуть время. Открывайся. Я ничего-то не открыл. Все, давайте заходим. Ну, блин, это как-то обидно, честно. Вроде уж прошли игру. Это я забыл поставить дверной засов? Блин, а это не обязательно, да? Да, все. Так, погоди-ка. Ай, фух. Видимо, показалось. Так, отлично. Выходи. Ставим это сюда. Включаем. 1987. Войти. Дверь открыть. Все, дверь открыта. Панель управления выключаем на всякий случай. Так, видео. Так, у меня просто этот разряжается. Давайте проходить побыстрее. Очень быстро проходим. Все. Просто все на автомате. Все берем на автомате, все. Закрываем быстрее дверь. Блин, зря панель управления выключил. Ну, так, войти, дверь закрыть. Дверь закрыта, прекрасно. Панель управления выключайся, потому что я не хочу опять слиться. Так, блин, вот об этом я говорю. Вот это очень сложная игра, потому что тут просто все до мелочей продумано. Ну или это был баг какой-то в игре, но блин, он же меня не мог поймать. Или просто я его не заметил. Так, погоди-ка. Видимо, показалось. Вот, видишь, тебе показалось. Так, открываем эту. Блин, это обидно, честно, немного. Войти, дверь открыть. Дверь открыта. Точно, я забыл вот эту штуковину взять. Потом берем вот это. Открываем. Включаем. Забираем. И еще забираем. Вроде бы я ничего не забыл. Да. Берем вот эту штуку. Открываем. Ставим. Ставь. Почему ты не ставишься? Все. Берем эти. Блин, ладно, давайте быстрее проходить, а то у меня мало процентов. Так, а чё я туплю? Почему я не могу на зарядку поставить телефон? Давайте. Так, давайте пройдемся и сразу поставим телефон на зарядку, потому что это как-то немножечко... потому что у меня разряжается телефон, нужно поставить его на зарядку. Ставим на зарядку и проходим дальше. Ну, это может быть какой-то баг в игре был, ну, потому что такого вообще быть не может, потому что мы вроде все сделали так. Запись. Да. Что я должен сделать так? Орёт. Все, ничего не лагает. Это просто не особо удобно сидеть на полу так. Берем гвоздодер. Точно, нам нужна деревяшка. Деревяшка, берись. Отлично, все. Гвоздодер нам нужен здесь.
А, все. Берем. Ставим. Отлично, берем кирку. По сути, сейчас мы с вами должны взять эту, то есть сломать штуку и просто побежать, закрыть быстро дверь, потому что он нас сейчас спалит. Войти, дверь закрыть, все, дверь закрыта. Панель управления выключена. Все отлично, все сделано, бежим. Ну блин, ну как такое может быть? Я вроде бы как бы он не мог нас в тот раз поймать. Ну, может, мог, но не знаю. Так, все отлично. Так, погоди-ка. Что-то я забыл, да? А, нет, все. Смотри, видишь? Видимо, показалось. Видишь, тебе показалось. Потому что ты слепой. Ты ничего не видишь. А что мы сейчас делаем? Войти, дверь. А, нет, закрыть дверь. Дверь нам вообще не нужна, просто вообще не нужна. Дверь закрыть. Берем. Войти. Лифт включить. Включаем лифт. Лифт включить. И садимся быстро в клетку. Кстати, интересно, мне может так током ударить или нет? Да. Ну. А что ты заела, блин? Фух, все, так, бежим. Интересно, я могу сам тебя ударить током, да быстрее бегишь, ты закрывай за собой дверь. Так, погоди-ка. Ну, вроде все на месте. Отлично. Теперь берем ключик. И вот закрываем его. И надеюсь, мы справимся. Держи кулачок за меня. Дверь открыть. Дверь открыта. Войти, лифт включить. Дверь я точно открыл? Да, дверь я открыл. Войти, лифт включить. Все, бежим. Все отлично, мы все продумали. И все. Ждем просто. В этот раз мы, наверное, пройдем игру. Давай, ну, лифт. Потому что я могу слиться. А я не могу слиться, потому что, ну, блин, мы супер продуманные. Давай, давай, быстрее. Ага! Отлично, он выбивает дверь. Выключай всю. А в какую сторону? А где надо пробить киркой? Все, фух. Просто бежим. Что есть мощи. Он нас догоняет, да? А это что такое? Почему я не могу это открыть? Итак, мы прошли! Ху-ху! Мы прошли. А почему я не могу? А, все? В смысле? Это концовка? Или что? О, песик какой-то.
А, блин, я же его видел, когда проходила песика. Ну, тебе не повезло с таким дядей. Он тебя мучил хорошо. Ну, где? Ну, чё? Ты где? Ну, покажи свое лицо на прощание. Ну, ты тупой, ну, ты тупой. Все. Теперь он застрял в своем же доме. Это было прохождение игры Метель.